Аэродромы Путина взмываются в небо, корабли России канут в лето, идеи Трампа достигают вершин справедливости. Зрим в самый корень главных новостей дня здесь и сейчас. Это программа 20 минут. Я Ирина Узлова. Голубой огонек уже по всем, но не экранам, а аэродромам России. Вечериночка на аэродроме Миллерова. Готовим к вашим праздникам все самое лучшее, отборное, феерическое с доставкой и на вынос. А вынос в самое небо. Дискотека на аэродроме Миллерова для России, стратегический аэродром в Ростовской области, служит базой для фронтовой авиации, которая выполняет задачи по поддержке российской пехоты, действующей на востоке и юге Украины. Так, по новогоднему весело, руководитель Центра противодействия дезинформации при СНБУ Украины Андрей Коваленко прокомментировал стратегический удар по стратегическому для Российской Федерации аэродрому в Ростовской области с праздничками, не товарищи, но наши аниматоры почему-то не сильно радуют россиян, скорее огорчают атака, тревога, ракетная опасность, летят Нептуны. Паблики соседушек просто взрывались возгласами отчаяния и паранойи. Хотя поди знай, может, эти людишки так радуются. Что вы там хотели по в во своего под елочку? так вот она, получайте. Местные жители сообщили, что в результате атаки на военный аэродром Миллерова как минимум было повреждено здание Миллеровского казачьего кадетского профессионального техникума. Студентов эвакуировали из общежития. Российский исполняющий обязанности губернатора Ростовской области Юрка Слюсарь соврал всеми себе, отчаянно уверяя, что это все враки и Magic тайм, а их бесславное ПВО работает на славу. И бесславная, и бесплатная. С 9 вечера 23 декабря силы и средства ПВО поражались и отражали в Ростовской области воздушную атаку врагам, то есть нас. Хотя могли бы уже и свыкнуться, видно, на Ростовщине еще та чертовщина, уже две недели к ряду. Прямо герои огненных новостей. Вечером понедельника, описал Слюсарь, в районе Миллерова. как будто сбили аж 8 беспилотников. Пострадавших не было, информации о последствиях на земле как всегда, уточнялось, но кто мы такие, чтобы портить людям праздник? Поэтому движуха продлилась все, как завещал Путин. И системы ПВО, и мобильные огневые группы Ростовской области продолжили отражать атаку. Поистину бессонная ночь выдалась у Юрца Слюсаря, и в 5 утра он отчеканился трясущимися пальчиками, что за ночь в Миллеровском и Тарасовском районах уничтожены и подавлены средствами РАП еще четыре вражеских беспилотника. Тем временем российская Минобороны отчитывалось, что с 20.40 до 21.20 МСК дежурными средствами ПВО было как будто бы уничтожено 9 украинских беспилотных летательных аппаратов на территории Ростовской области. Да-да, масштаб прилета и пожара как раз подтверждает, именно уничтожено, именно пресечено, именно, конечно, без последствий. Утром Минадбитых РФ посетовала, что за ночь ПВО еще как будто бы уничтожило 4 украинских дрона, 3 над Ростовской, один от Воронежской областями. По Миллерова отрабатываем с 2014 года. На аэродроме было сосредоточено немаловажная авиация врага. И немаловажно, что именно было до сегодняшнего утра. Важность выбора объекта и результаты атаки комментирует эксклюзивно в нашем эфире военный эксперт Роман Светан. Под Ростовом аэродром мы его достаем уже с 2014 года. Туда и точки летели в свое время, когда там базировались для переброски в Украину российские войска еще в 2014 году. Туда ЕС-200 заходило. Это уже вот после 2022 -го года пытались также нанести поражение. Туда уже неоднократно ходили и беспилотники. И была возможность бить атакамсами, но не дали нам американцы, когда там стояли большое количество российских сушек, в основном сушки, то есть Су-25, Су-30, Су-3-4 с кабами. И вот после того, как э, дали разрешение, но уже к этому времени э, россияне б, большинство оттуда самолетов перебросили на дальность где-то под 600-500-600 километров, ближе к Волге. Э, подлетное время в два раза увеличили, но тем не менее самолеты спасли мы уже неоднократно говорили, лучший зенитно-ракетный комплекс системы ПВО Российской Федерации, это Джо Байден и вся его Белодомовская администрация. То есть они обезопасили, обезопасили российскую авиацию. Но тем не менее, любой аэродром, который пока еще не уничтожен, является как минимум аэродромом подскока. Там расположены несколько тех же Су-25, и их не жалко россиянам Су-25, они, правда, с такой серьезной системой рассредоточения по всему аэродромному полю разбросаны, но то, тем не менее. Аэродром, поскольку как минимум, то есть токийский аэродром, россияне его использовали, использовали в том числе и для дозаправки, посадки и вертушек. То есть все аэродромно-техническое оборудование этого аэродрома в исправном состоянии выполняло боевую задачу до сегодняшнего удара. Хочешь движухи, плати по счетам. Атаки Украины на российские авиабазы увеличивают стоимость войны для России, делая российские самолеты менее полезными, чисто базируют аналитики издания Forbes. Целями масштабной атаки украинских беспилотников на аэродром Миллерова действительно могли стать оставшиеся штурмовики Су-25 военно-воздушных сил России, которые все еще взлетают с этого аэродрома для атак на линию фронта в Украине. Ну, точнее, в деталей. Как пишет аналитик Forbes Дэвид Акс, целью таких ударов ВСУ не всегда является уничтожение конкретных зданий или единиц оборудования. По словам Татаригами, основателя украинской аналитической группы Frontelligence Insight, Цель состоит в том, чтобы неуклонно увеличивать стоимость войны для России путем внушения страха, увеличения риска и срыва операций. И, как отмечает АКС, эта стратегия работает. По мере того, как Украина увеличивает использование боеприпасов глубокого поражения и западных ракет, а такая МС, Кальпиджи, и собственных ракет и беспилотников, россияне перемещают свои силы все дальше и дальше от линии фронта. В прошлом году коммерческие спутники застекли десятки истребителей Су-25 и Су-30 Миллерова. Этой осенью те же спутники зафиксировали всего несколько сушек 25 оставшихся на базе, отмечает АКС. Эта эвакуация, возможно, спасла ценные российские самолеты от уничтожения в ходе недавней атаки беспилотниками. Но это не значит, что украинские налеты на аэродром в Ростовской области бессмысленны, Налеты ставят русских перед дилеммой времени и расстояния. Действия с баз, удаленных на 400 миль от линии фронта, вместо всего лишь 100 миль, ограничивают частоту полетов российских боевых самолетов в течение недели, а также ограничивают время их пребывания на линии фронта. Конечно, российские ВВС сохраняют свои самолеты, но при этом они делают их менее полезными, объясняет АКС. Это хорошая математика для Украины, и она будет улучшаться, поскольку украинские боеприпасы проникают в Россию все глубже и все чаще. А у России и Путина что с математикой, что с тактикой внушения страха не сложилось. Дряхлый и пожухлый орешник, которым РФ ударила по Днепру 21 ноября, оказался не новой ракетой. Ей не менее 7 лет. Баллистическая ракета средней дальности орешник, которая Россия ударила по Днепру в конце ноября, была собрана еще в 2017-2018 годах и не является новейшей разработкой Москвы. Исследовали засохшую в интервафлю Бункерного аналитики Defense Express. При изучении фрагментов ракеты специалисты обнаружили серийный номер и дату производства. Это 12 апреля 2017 года. То есть именно этот орешник точно не является новой разработкой России. Defense Express отмечают, 2017 год отвечал планам начать серийное производство межконтинентальной ракеты РС-26 «Рубеж». Впрочем, в марте 2018 года в Москве якобы решили отменить поставки такого оружия для российской армии. То ли дело мы. У нас с каждым разом все дальше, все больше, все милозвучнее. Не поспевает враг выучить, как пишется и произносится и долетает поляны и пекло, как мы уже тримбиту достаем. Все вражинки, ваша песенка спета. Украина в рамках секретной программы производит ракету, которая долетит до Москвы. Вашему вниманию ракета «Термбита». Летит со скоростью 400 км в час с дальностью 200 км. Это один из нескольких ракетных проектов, которые, как надеются в Украине, будут способствовать возрождению отечественной промышленности. Двигатель ракеты «Трембита» является современной версией импульсного реактивного двигателя, стоимость которого составляет 200 долларов. Оригинально этот двигатель использовался в немецкой бомбе В-1 в 1944 году. Трубка двигателя является упрощенным вариантом, а под ней расположен элегантный серый прямоугольный корпус, который скрывает систему наведения и боеголовку ракеты, сообщает издание. Однако сейчас разрабатывается новая, большая и более мощная модель, которая сможет долететь до самой Москвы на Изи. Ее серийное производство начнется после после завершения последних полевых испытаний. Специалистам удалось достичь такого прогресса всего за полтора года, что является большим достижением в сфере, отмечает The Economist. К полетам уже готово около пяти новых ракетных и беспилотных систем, а также еще десяток меньших проектов. Вице-премьер-министр Украины Михаил Федоров заявил, что 2025 год станет годом украинской крылатой ракеты. Производство ракет во время войны вывело ракетостроение на новый уровень – подземный. Часть производства перенести в защищенные бункеры, а компоненты изготавливаются на сотнях скрытых объектов. США тоже думают, о чем и хуже, и увеличивают производство ракет разных типов. Минобороны Соединенных Штатов Америки заключила с компанией Williams International контракт на сумму 253,7 миллиона долларов. Средства будут израсходованы на увеличение объемов производства ракет, в частности, в рамках программ военной помощи Украине, говорится на сайте Пентагона. Контракт в рамках закона об оборонном производстве позволит «Уильямс» нарастить мощности газотурбинных двигателей. Это, в свою очередь, удовлетворит потребности Минобороны в противокорабельных ракетах на «Карпун», ракетах класса «Воздух Земля» HGM-158 «ЖАСМ», противокорабельных ракетах большой дальности HGM-158 CLRSM, крылатых ракетах «Тамагавк» и другого высокоточного ударного оружия. Нам все названия по душе. А если их мы увидим еще и на вооружении ВСУ, так радости точно не будет предела. Евросоюз тоже автоматизируется и просыпается, и намерен изготовить для Украины миллионы боеприпасов. Страны-члены ЕС в 2025 году изготовят для вооруженных сил Украины около двух миллионов артиллерийских снарядов. Об этом заявил еврокомиссар по вопросам обороны и космоса Андрюс Кубирюс, пишет Громадский. По его словам, в настоящее время в ЕС производят лишь 20-25% оружия, тогда как остальное закупают за рубежом. Деньги из бюджета ЕС не могут быть использованы для закупки оружия для Украины. Существует ряд ограничений по инвестициям в оборону промышленность за пределами ЕС. Однако для закупки вооружений могут быть использованы деньги из Европейского фонда мира или из замороженных российских активов, добавил он. По словам Еврокомиссара, в следующем году ЕС предоставит Украине около 30 миллиардов евро, и Киев сможет самостоятельно решить, куда их направить. Также Евросоюз сейчас внедряет механизм, который позволит интегрировать украинский военно-промышленный комплекс в европейскую оборонную промышленность. А в России, как ни горит, так тонет. Хоть и казалось, что говнецо-то не должно. Рубрика «Что с ней случилось?» Она утонула снова с нами, снова здесь. В Средиземном море после взрыва затонуло подсанкционное российское судно со стратегическим грузом. Российское судно «Урса-майор», которое транспортировало стратегический груз, затонуло в Средиземном море после взрыва в машинном отделении. Крушение в Средиземном море в международных водах произошло между Испанией и Алжиром, сообщают издания «Эл Эспаньол» и «Лавердат». По их данным, днем 23 декабря, когда судно шло на восток Гибралтарскому проливу. В его машинном отделении произошел взрыв. После этого оно отклонилось от курса и начало крениться. В результате крушения двое экипажа пропали без вести. 14 моряков, увы, удалось спасти. Их доставили в испанский город Картахена. Капитан судна заявил, что на момент аварии оно как будто бы перевозило пустые контейнеры. Сухогруз Урса-майор вышел из Санкт-Петербурга 11 декабря. Официальненько пунктом его назначения был заявлен Владивосток, куда корабль должен был прибыть 22 января. Владелец судна, компания «Оборон Логистика», которая входит в структуру Минобороны РФ, ранее сообщала, что судно перевозит большой проектный груз в рамках реализации госзадач по развитию портовой инфраструктуры Северного морского пути. Однако асинт-аналитик Эйч Ай Сатан, специализирующийся на военно-морской тематике, считает наиболее вероятным, что корабль направлялся в Тартус, чтобы забрать остатки российского военного снаряжения и свернуть там в российскую базу. До этого Урсамайор много лет перевозила грузы так называемого «Сирийского экспресса» – маршрута снабжения российских войск в Сирии. Но после краха режима Асада с ними влияние Путина и в Сирии и в Африке пора последнему сворачиваться и собирать манатки. И пока Путин кидает дружков, его соратничков тоже подбрасывает в воздух. В Бердянске взорвали автомобиль, вероятно, принадлежащий главе оккупационной Рады города. Правда, кого именно забрали в больницу, пока что уточняется. По предварительным данным, авто принадлежало Василию Нечту, которого захватчики считают председателем Рады города, пишет издание «Бердянск сегодня». По данным издания, взрыв прогремел около 6 утра во дворе дома на улице Европейская, 56. На месте взрыва работали медики. Кто точно пострадал, пока неизвестно. До того, как россияне захватили Бердянск, Нечет был заведующим зданием культуры нефтехимик. После оккупации он перешел на сторону врага и участвовал в становлении российских властей. В частности, Нечет склонял в сторону россиян других работников культуры. Впоследствии он записался в партию «Единая Россия» и стал председателем оккупационной рады Бердянска, так называемой. полиция подозревает Нечета в совершении уголовного преступления Предусмотрена частью 5 статьей 111.1 Уголовного кодекса Украины коллаборационная деятельность, то есть совершение действий, направленных на добровольное избрание гражданином Украины в незаконные органы власти, созданные на временно оккупированной территории. Оккупационные власти, надо же, пока никак не комментировали взрыв, но усекли. За все в этой жизни приходит расплата. Оплата Путина Ким Чен Ыну за как-то не сильно себя способна не окупить, не оккупировать. Почему корейцы должны воевать за Путина? Ни один нормальный человек на земле не ответит. Ведь Аравия их просто утилизирует. В Курской области количество раненых и убитых северокорейских солдат уже превышает 3000 бойцов, заявил президент Украины Владимир Зеленский. На Курщине есть уже больше 3000 пораненных и убитых північно корейских солдат. Россия их просто утилизует. У штурмах, чому корейці повинні воювати за Путіна? Жодна нормальна людина на землі не відповість, і, на жаль, світ майже нічого не робить, щоб протидіяти злочинній колаборації Росії та Північної Кореї. Хоча для кожної держави, і поруч із корейським півостровом, для Китаю, для інших також держав в нашому регіоні та будь-де у світі це загроза. Те, що Москва передає військові технології північну Корею і допомагає режиму П'яні ян знущатись людей та тримати частину корейського народу у рабстві однієї родини, коли таке відбувається, розумію, що небагато варті слова тих, хто закликає Росію не розширювати війну і не робити ситуацію гіршою. Москва слів не розуміє, але повинна відчувати силу. Мир завдяки силі можливий. И мы зробимо все, щоб миру досягти. ВСУ Курской области взяли в плен россиян, тем временем, которые тренировались вместе с войсками КНДР. По словам пленных россиян, северокорейцы лучше кормят, ну да, еды-то они не видели, кроме травы, и обеспечивают оружием и амуницией, чем личный состав СРФ. Но, как видим, им это не помогает, не удается без опыта в реальных условиях новейшей войны северокорейцам удачно штурмовать наши позиции, все их планы рушатся на корню, говорит старший офицер отделения коммуникаций 80-й отдельной десантно штурмовой Галицкой бригады Петр Гайдащук. Хотел Ким обкатать своих солдатиков, а получается только что мы их укатываем. И тут стратегия еще одного диктатора пошла не по плану, рассуждает в нашем эфире глава благотворительного фонда «Русидящая» Ольга Романова. Вопрос, про кого выгоднее давать друг другу, Uh, неплох, неплохо, очень хорошо сформулированная. Uh, я бы сказала так: у них же это по любви. Mm. У них же это по любви, поэтому ну, тут уж uh, встретились два одиночества, ну, как тут. Uh, но ситуация действительно плохая, и плохая с двух сторон. Она позорная для uh, северокорейского лидера, uh, потому что. Что он хотел? Он хотел, ну, в общем, даже не помочь другу Володе, он хотел обкатать э, своих солдатиков, своих офицериков, э, хотел их под, по, немножко потестировать, э, как они вообще, ну и можно ли такими прекрасными подготовленными солдатиками нападать, например, на Южную Корею. Э, ответ – нет. Ответ – нет. Потому что э, не работает это дело, не работает мы видим, как относятся по рассказам, по всему, долетают всякие разные, всякие разные впечатления, долетают. Ну, конечно, 3000 выбывших из строя, тоже о многом говорит. А сколько их всего было-то? Угу. Если 10-12 тысяч, то, как бы, ну, простите, это потеря от третьей до четверти думали, можно просто так воевать двум ядерным державам против одной неядерной, наивной. Тем более, что у других государств с ядеркой и с верой в нашу победу тоже войска найдутся. Пример Британии намекнул, готов-готов отправить войска в Украину для обучения ВСУ. Ранее об этом заявлял министр обороны страны Джон Хилли. Премьер-министр Великобритании Кир Стармер не исключает, что британские войска могут быть размещены на западе Украины для обучения солдат. Как пишет The Times, в телефонном разговоре с президентом Украины Владимиром Зеленским Стармер согласился с важностью уточнения Предложение по обучению украинских солдат для дальнейшего укрепления возможностей Украины на поле боя. Уже около 51 тысяч украинских солдат прошли обучение Великобритании в рамках операции «Интерфлекс». До войны британские войска уже обучали украинских солдат на западе Украины. Понимая неизбежность усиления поддержки Украины со стороны партнеров, Россия продолжает ожидать чудо в виде Дональда Трампа и встречи Путина с ним. «Оставь надежду, всяк сюда входящий». Но Кремль продолжает надеяться. Власти сразу нескольких стран сообщили России о готовности стать площадкой для встречи правителя Путина и избранного президента США Дональда Трампа, сообщил помощник российского диктатора Юра Ушаков, сообщают РосСМИ. Журналисты спросили, поступали ли подобные предложения от руководителей Венгрии и Словакии. Например, Ушаков не стал это подтверждать, но отметил, что, как ни странно, россияне получили уже несколько предложений по этому поводу от разных стран. От каких тоже не детализировал. И пусть Песков, глашатый Кремля, утверждает, что импульсов для встречи Путина и Трампа нет, на самом деле Москва на нее ой как уповает. Но ничего не выйдет. Путин уже проиграл войну, а теперь еще проигрывает и мир. Анализирует нулевые шансы диктатора на успех на разных поприщах. В нашем эфире доктор политических наук Якуб Корейба. Понятно, что Путин хочет встретиться, потому что он уже проиграл войну, в стратегическом плане война проиграна. Россия не достигла ни одной своей стратегической цели. Те временные э, оккупационные достижения э, со стратегической точки зрения для России ничего не меняют, тем более, что для всего мира они нелегальны. Но так же, как когда-то Россия завоевала страны Балтии, никто это не признал, так как никто не признаст российскую оккупацию э, украинской территории, так что э, не только нет никаких э, военных достижений, нет никаких политических э, шансов достичь э, какого-то результата, а понятно, что раз не будет результата, вот агаутевые э, э, русские. Националисты, которых он натравлял на весь мир все эти годы, придут на на манежную площадь и скажут: ну, дядя, не за это мы воевали, у нас ног, рук, глаз нет, а где восстановление Советского Союза, где вставание с колен и новая империя? Так что войну он уже проиграл. И сейчас он очень близок к тому, чтобы проиграть мир. Предложение Путина – это вот стать таким, знаете, траблмейкером всего мира. Значит, говорите со мной, а иначе вам будет плохо. Говорите. Вы заметили? У них уже давно нет никакой позитивной повестки. У них есть только негативная повестка. А Трамп хочет справедливого, устойчивого и безопасного мира в Украине, заявил его кандидат на пост специального посланника США по вопросам Украины и России генерал Кит Кайлок в эфире телеканала Fox Business. Президент очень, очень последователен в том, чего он хочет, а именно прекратить убийства и принести мир в регион. Это его главный международный приоритет, но он хочет мира, который будет справедливым. Он будет устойчивым, он будет безопасным. В минувшие годы между страной-агрессором РФ и Украиной уже случались попытки мирных переговоров, в первую очередь Минский процесс, которые с треском провалились. И потому, вероятно, Трамп не планирует использовать данный путь. Он понимает важность отношений, которые у него есть со своими союзниками, а также с Владимиром Путиным. И он тот человек, который может довести это до конца. И я действительно верю, что он это сделает в относительно недалеком будущем. Путин уже проиграл войну. Он давно не такой сильный, каким хочет казаться. Аналитики и политики со всего мира после падения режима Башара Асада в Сирии обнаружили то, что кремлевский диктатор Владимир Путин тоже находится в уязвимом состоянии. Журналист Фарид Закария заявил, что Россия сейчас напоминает Советский Союз 1970-х годов. Ее экономика становится все более слабой, деформированной из-за войны, хотя РФ все еще проявляет напористость за границей, пишет профессор политологии Александр Мотыль в материале для Захил. Подумайте об этом. Если бы Россия побеждала в Украине, стал бы Путин угрожать применением ядерного оружия, спрашивает эксперт. А потом подчеркивает, что путинская Россия Неизбежно распадется. Возможно, не сразу, но это произойдет. Кроме того, Матырь вспомнит слова ветерана российской науки Фредерика Стара, который отметил, что, судя по тому, что говорят на российском внутреннем фронте, Путин уже проиграл войну. И вопрос лишь в том, какие меры по спасению лица того, чего от него осталось могут быть приняты в рамках урегулирования. Это связано с минимальными успехами на поле боя, которые были достигнуты чудовищной ценой человеческой жизни и техники, экономикой, которая стремительно движется к катастрофе и населением, которое вынуждено выживать при все меньших ресурсах, во все более сложных социально-экономических условиях. Срок политической жизни Путина, который, по словам эксперта, оказался бессменным президентом, ведущим постоянную войну, может оказаться гораздо короче, чем предполагает его хвастовство. И реальность такова. Путин слаб, добавил он. И подчеркнул, что теперь России потребуется десятилетия для того, чтобы вернуть потерянную региональную сверхдержавность и здоровую экономику. Мотыль также обращает внимание на возраст Путина. Ему 72, и это не помогает, как и сомнительное здоровье. Он все больше склонен ставить собственное политическое и физическое выживание выше нужд страны. Поэтому деградация, гибель и возможный распад России неизбежны до тех пор, пока Путин остается у руля своего тонущего корабля, заявляет эксперт. Фантазер ты меня называла. Вот премьер Венгрии Витя Орбан, которого никто не спрашивал, как всегда, но он прогнозирует. Война в Украине закончится в 2025 году. Или она завершится мирными переговорами, или одна из воюющих сторон будет уничтожена, заявил венгерский премьер в интервью Магяр Немсет. Гляди, чтоб ты где-то ну сам, неуважаемый товарищ Орбан. Также Орбан почему-то связал экономическую ситуацию в Венгрии с войной, отметив, что как только она завершится, страну ждут невероятные экономические успехи. Чудеса там, где в них верят, и чем больше верят, чем чаще они случаются. Дани Дитро, французский философ. Ирина Узлова, наша программа «20 минут». Друзья, спасибо, что выбираете, приходите. Буду ждать вас на этом же месте уже в четверг. Подписывайтесь на YouTube 24 оставляйте свои комментарии. Всегда приятно с вами пообщаться. Спасибо каждому за добрые слова, кому не успеваю ответить. Берегите себя, верьте вооруженные силы Украины. Увидимся и победим.